Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на уроке с упражнениями и массажем для тех, кто страдает заложенностью носа, затруднением носового дыхания и храпом. Эти упражнения, они эффективны, они могут улучшить не только заложенность и затруднение носового дыхания, также эффективны при нарушении вегетативной нервной системы, сердечно-сосудистой системы. В целом для всего организма они имеют оздоровительный эффект. Также они помогут избавиться от храпа. В осенне-зимний период, особенно когда обостряются хронические заболевания лор-органов, в частности верхних дыхательных путей, выполнение данных упражнений, я считаю, что очень актуально и эффективно для вас. Поэтому мы приступаем к нашему уроку. Почему мне можно доверять? Меня зовут Егинея Горегиновна Варасян. Я являюсь врачом-оториноларингологом, лор-хирургом и пластическим хирургом. У меня достаточно большой опыт работы с пациентами с лор-патологией, поэтому я часто встречаю в своей практике пациентов с заложенностью носа, с затруднением носового дыхания, с храпом, в том числе после хирургического лечения, которые уже подверглись хирургическому лечению, однако не совсем эффективно оказалась хирургия, поскольку чувствует затруднение носового дыхания после выполненного хирургического лечения, а также у него нарушен ритм носового дыхания. Наш урок будет состоять из 3 блоков. В каждом я покажу вам упражнения, которые не займут у вас много времени. За какие-то 10 минут каждый день вы сможете решить множество ваших вопросов с дыханием, сном и насморком. Помогать мне сегодня будет модель Оксана. И начнем мы с дыхательной гимнастики. Познакомлю вас с дыхательной гимнастикой Стрельниковой, запатентованной еще в 1972 году. С помощью этой методики укрепляются дыхательные мышцы, восстанавливается носовое дыхание, также гимнастика избавляет от заикания и храпа. Помогает при бронхиальной астме, гайморите, ларингите, пневмонии. К тому же эти упражнения в целом укрепляют иммунитет и снимают стресс. Прежде чем записать первое упражнение, необходимо сказать, что суть данной гимнастики в том, что мы делаем короткие вдохи, при этом выдохи у нас пассивные. То есть вдохи мы делаем через нос, а выдох у нас пассивный через рот. Начинаем первое упражнение. Первое упражнение называется ладошки. Необходимо встать ровно и прямо, руки согнуты в локтях, локти вниз, кисти руки расположены на уровне плеч, ладонями к зрителю. Сделать нужно будет синхронно с сжатием ладоней в кулак по 8 вдохов. Так повторяем 4 раза, всего 32 вдоха. Второе упражнение – это погончики. Руки резко, практически в толчке, направляются от пояса вниз. Синхронно следует делать короткий и шумный вдох. После окончания упражнения руки возвращаются в исходное положение, занимают расслабленное состояние в области пояса. Количество движений 32, разделенных на 4 подхода. Оксана выполняет. Следующее упражнение называется насос. Встаньте ровно и прямо с опущенной вниз головой, согните спину в поясничном отделе. Руки нужно опустить вниз, кисти расслабить, спина расслаблена. Делается плавный наклон вперед, одновременно необходимо сделать короткий вдох носом. Количество подходов 4, по 8 движений в каждом. Всего лишь должно получиться 32 активных движения. Следующее упражнение – это кошка. Пружинистое упражнение на приседание, которое сопровождается поворотом туловища в правую и в левую сторону по очереди. Одновременно необходимо поддерживать ритм дыхания, синхронизировать его с движениями корпуса. Количество подходов 4, по 8 движений в каждом.
Следующее упражнение называется «Обними плечи». Руки подняты горизонтально до уровня плеч, слегка расслаблены и согнуты в локтях. В момент вдоха нужно резко сомкнуть руки, будто обнимая себя за плечи. Норма для данного движения составляет 4 подхода по 8 обниманий в каждом. Следующее упражнение называется большой маятник. При наклоне корпуса стараемся тянуться кончиками пальцев к коленям, делая при этом резкий вдох. После выпрямления поясница прогибается, кисти рук обнимают плечи. Всего 4 подхода по 8 движений. Начинаем. Следующее упражнение называется повороты головы. С исходного положения по стойке смирно делаем повороты головы по очереди в правую и в левую стороны, сопровождая повороты вдохом. После возвращения головы в начальное положение выдох уходит незаметно носом или ртом. Всего 4 подхода по 8 движений. Следующее упражнение называется ушки. Голова по очереди двигается по направлению к плечам, при этом важно не напрягать мышцы шеи. Упражнение следует сопровождать короткими вдохами, взгляд должен быть направлен строго горизонтально. Рекомендуемая норма 32 движения, разделенных на 4 подхода. Девятое упражнение называется маятник головой. Также вместе с активными вдохами поднимаем и опускаем голову. Важным залогом успешного выполнения данного упражнения является правильный ритм дыхания. Количество движений 32, по 8 вдохов, 4 подхода. Следующее упражнение называется перекаты с ноги на ногу. Правая и левая ноги на расстоянии 1 шага друг от друга. Правая впереди, другая сзади. Масса тела перемещается на стоящую впереди ногу. Синхронно с этим делается едва заметная присядь и в это же мгновение вдох. После этого весь корпус переводится на стоящую сзади левую ногу, слегка на ней приседаем и резко нюхаем воздух. Вперед-назад, вдох, вдох. Количество подходов 4, по 8 движений в каждом. Потом меняем ноги. Предпоследнее упражнение называется передний шаг. Левая или правая сгибается одновременно в тазобедренном и коленном суставе. Весь тело концентрируется на второй ноге. Начинается легкое и плавное приседание. Обязательно дышим согласно ритму движения. И последнее упражнение называется задний шаг. Корпус выравнивается вертикально, правая и левая нога максимально сгибается в колене, голень отводится назад, сохраняя положение тела, выполняется плавное приседание, которое должно сопровождаться со вдохами. После каждого подхода положение ног меняем. Всего выполняется 32 упражнений, то есть по 4 подхода, 8 приседаний. Заканчивается первый блок упражнений. Советую внедрять это в практику и выполнять каждый день.
Мы переходим ко второму блоку нашего урока. Ко мне часто обращаются с проблемой храпа, что же это и как это уменьшить без операции. Для многих храп это обычное привычное дело, некомфортное, но вроде бы ничего страшного. Но на самом деле храп может сопровождаться остановкой дыхания во сне, что негативно сказывается на всем организме, приводя к недостатку кислорода. Звуковой феномен храпа вызван вибрацией структур глотки во время сна при прохождении воздуха через дыхательные пути. И, соответственно, необходимо тренировать мышцы глотки, языка и нижней челюсти. Кроме этого, все эти упражнения помогут избавиться от птоза лица, приведут к красивому овалу лица и также улучшит ваш внешний вид. Делюсь с вами простыми, но действенными упражнениями. Но сразу предупреждаю, что эффект от этих упражнений проявляется при продолжительных тренировках. Первое упражнение. Выдвинуть язык вперед и вниз на максимальное расстояние и удерживать его в таком состоянии в течение 2 секунд. Упражнение рекомендуется выполнять утром и вечером по 30 раз. При этом упражнении тренируется мышечный аппарат языка и нижней челюсти. Следующее упражнение. Необходимо нажать рукой на подбородок и перемещать с усилием вперед-назад нижнюю челюсть. Выполнять упражнение дважды в день по 30 раз. Здесь мы также поддерживаем тонус структур глотки. Кроме этого, здесь тренируется вся мышечная система глотки и также тренируется платизма, обеспечивая красивый овал лица. За счет этого подтягивается нижняя треть лица. Для следующего упражнения вам понадобится карандаш или деревянная палочка. Нужно сильно зажать зубами деревянную палочку или карандаш и удерживать в течение 3-4 минут. Это упражнение выполняется непосредственно перед сном, что позволяет существенно усилить тонус мышц глотки. Дальше убирайте карандаш и приоткрывайте рот. Вам необходимо нижней челюстью сделать 10-15 круговых движений по часовой стрелке, затем повторить тоже против часовой стрелки. Пятое упражнение против храпа осуществляется дыхание через нос и рот закрыт. Необходимо напрячь корень языка и оттянуть силой язык к горлу. Это упражнение от храпа повторять нужно несколько раз в течение дня, делая по 15 таких движений языком. И напоследок, ежедневно напрягая мышцы шеи, произносите вслух звуки и, у по 20-25 раз. Ну что, мы все уже большие молодцы. 2 блока позади, а мы переходим к интересному последнему блоку. Будем говорить о самомассаже. Еще одна частая проблема – это заложенность носа настолько, что уже начинает болеть голова, невозможно дышать. Сейчас покажу, как с помощью самомассажа можно убрать отечность носа. Каким образом можно сделать самомассаж носа? Большие пальцы устанавливаем в область крыльев носа таким образом, а указательными пальцами обхватываем скаты носа. При этом делаем вдох-выдох и аккуратненько, массируя скаты носа, поднимаемся к корню носа и дальше от корня носа опускаемся до крыльев носа. Оксана у нас выполнила уже упражнение, мы переходим ко второму упражнению. Придерживаем кончик носа и указательным пальчиком проводим по спинке носа от кончика до корня носа. И таких движений у нас должен быть где-то примерно 15. После этого по 15 раз проводим от скатов носа к корню носа справа и слева синхронно. При этом стараемся делать вдох и выдох, вдох и выдох, вдох и выдох. Таким образом мы уменьшаем отечность и улучшаем носовое дыхание.
На этом все. Мы с вами отлично поработали, делая на постоянной основе дыхательную гимнастику, а при необходимости массаж носа и упражнения от храпа, вы решите свои проблемы, которые мешают вам свободно дышать и наслаждаться жизнью. Не теряйте это видео, чтобы возвращаться к нему почаще. Но если храп, отечность носа, постоянный насморк, использование капель – это уже хроническое, и вы постоянно страдаете от этих проблем, то я советую вам обратиться за консультацией от оториноларинголога. Решить эти проблемы можно разными способами, и я помогу вам подобрать индивидуальное решение, которое подойдет именно вам. Чтобы записаться на консультацию онлайн или офлайн в Москве, перейдите по ссылке в описании видео и напишите мне. Желаю вам отличного дня, будьте здоровы и красивы, до встречи!